Самые высокопрофессийные будовники Брешины позмагались за звание лепшего мулера в области на конкурсе, который прошел в Барановичах. Корреспонденты новин уважливо сочли заходом ходом с поборництва. Микрорайон Барауки – самый молодый у Барановичах. Сегодня тут проживает больше за 3000 семей. Будовництво жилья протягивается разом с ним и у важных объектов инфраструктуры. 26 мулеров у областного конкурса работают у Барауках на узведении двух девяти жилых домов. Для нашей организации выпала честь проведения областного конкурса профессионального мастерства по профессии каменщик. Критериями для выявления победителей являются наибольшая выработка в натуральном выражении, качество выполненных работ, соблюдение правил охраны, труда техники безопасности, а также культура производства. В этом конкурсе у нас задействованы строительные организации всей Брестской области. Это такие крупные организации, как Восьмой Трест, «Стройтрест №25», 25 Брежжилстрострой, Полесье Строй, ну и прочие ПМК, Маларита и Вацевичи. Працуют специалисты у зеленых по два человеке и каждый день подводятся промежковые выники конкурсу. За первые три дня лидирующие позиции у Александра Пухача и Игрова Вабишевича, которые выкнали 160 кубичных метров мура на двоих за три дня. А вот вы у филиале СУ-172 Бутреста номер 25, и это их не первый конкурс. От профсоюзного комитета и они отримали призы прама на будовнейшем объекте. Не первый раз у дельнейшего конкурсе Василь Игнатоля, работник Будуправления 111. Участвую Пятый конкурс, четыре трестовских, один областной. Вот. Ну, нормально организовали все. Сначала было волнительно, а сейчас волноваться некогда. Кубы-кубы надо объемы все время давать. два дамы, дзе працуюць кансанты, вырасстуць хутка. У цэлым жа да канца года буэс нумар 25 плануе здаць у эксплуатацыю 8 жылых дамоў. У Г будуецца і сёння прафесія будаўніка застаецца адной з самых запатрабаваных. Гэта нялёгкая праца, але добра аплачваецца. Праўда варта зрабіць агаворку, у тым выпадку, калі за працу бярэецца сапраўдны майстар сваёй справы, чалавек, які уеее прадуктыўна працаваць і адказвае за якасць.